Здравствуйте! Мы продолжаем уроки пропедевтики, и сейчас мы покажем вам, как пальпировать и аускультировать брюшную аорту и ее веточки, в частности, почечные артерии, потому что аускультация почечных артерий часто нам нужна для дифференциальной диагностики вторичной гипертонии. Сейчас мы посмотрим это на пациенте. Итак, перед нами живот пациента. Мы где осуществляем пальпацию аорты брюшной. Ну, вот она располагается по средней линии, здесь мы ее и пальпируем. Сначала мы смотрим, нету ли видимой на глаз пульсации. Здесь мы ее не видим. И дальше мы начинаем по средней линии пальпировать, прижимаем и ощущаем. Вот смотрите, если камера это передаст, видите, 4 и 5 пальцы приподнимаются чуть-чуть. Видите? Чуть-чуть приподнимается. Ну, конечно, на камеру это может быть плохо заметно, но рукой это хорошо видно. Пальпируем. Продолжаем. Вот тоже пульсация хорошая. Итак, мы пальпируем. Вот тут прекрасная пульсация. И вот здесь пальпируем. Это важно, потому что если есть, например, аневризма, и расслаивающая аневризма бывает, мы аорту находим как пульсирующую опухоль. Здесь этого нет, здесь хорошо. После того, как мы пропальпировали, нам надо проаускультировать на предмет стенозирующего поражения. Если есть какие-то сужения, аускультативно мы будем слышать это примерно так. Ж, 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 ж. И локализацию уже определим, точнее определим, где это сужение, по тому, где конкретно мы это услышим. Итак, начинаем вот отсюда. На выдохе фонендоскоп туда придавливаем и слушаем. В норме ничего не должно быть слышно. И идем вот так. Пульсация есть, а патологических шумов нет. Перистальтика здесь чуть-чуть слышна. Итак, мы послушали брюшную аорту. Потом почечные артерии. Они отходят, вот здесь мы должны послушать, и чуть ниже, и чуть выше от пупка. Сначала возле пупка. И надавливаем. И слушаем здесь. Вас не должна смущать перистальтика. Если стенозы есть, они даже через кишечник и через переднюю брюшную стенку очень хорошо слышны. Здесь я этого не слышу. И последнюю точку. Очень хорошо. Если бы здесь было с одной или с двух сторон сужение почечной артерии, мы бы услышали там в глубине ж, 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 ж. Вот такие аускультативные феномены. Итак, мы надеемся, что мы напомнили вам, как аускультировать аорту и ее веточки. Это видео было для вас полезным. До свидания.